И вообще, все люди делятся на две категории. Люди, которые живут... О, вот эта техника. Полирнем, как говорится. Сверху пивком, да, так, полирнем. И есть принцип ДДД, и есть принцип ДДНД. Орлы вот по этому принципу, бараны по этому. ДДНД — это сначала сделай, потом думай, что ты только что сделал. И потом еще раз делай. Уже лучше. Но первое — это делай. Перестань учиться. А здесь это думай, думай и не делай. На то Как учится ребенок ходить, скажите мне, пожалуйста. Он живет по первому принципу. Он, сначала ползет. Он, он же не думает, так я в жизни вообще буду ходить или не буду. Это у него в крови. Ваш бизнес должен быть в крови. Если вы, если вы понимаете, что, кто сейчас вас не устраивает то, что есть, значит, у вас в крови. И он ползет, и что с ним происходит? Он, он, он пристает, и что дальше? Он снова падает. И потом в третий раз он пристает и падает. Он же не говорит, что-то три раза попробовал, не, не мое.